Здравствуйте, это компания Vivo Telecom, и смотрите, мы сегодня тогда кратенький обзор на зарядку от Li Takala еще один проведем. В этот раз у нас на обзоре модель Li 500S, она приходит на смену Li 500, ну точнее уже пришла модель не новая, поэтому обзора полноценного делать не будем, а проверим именно токи заряда, потому что в интернете мы нигде данных этих не нашли. Именно по проверке. Чем отличается данная зарядка от, например, Li M4S, полноценный обзор, который мы делали совсем недавно. Я ссылку на тот обзор, на большой, вам оставлю в описании под видео. Здесь, смотрите, больший ток возможен, то есть ток заряда литий-ионных аккумуляторов вот в этих двух крайних слотах может быть до 2 ампер. И, соответственно, управление у нее такое же, вот с новым контрастным дисплеем, с желтой подсветкой. И у этого зарядного устройства также есть режим пауэрбанка, но он здесь, насколько я понимаю, неполноценный. Мы это тоже проверим. То есть если отключить питание, то выход вот этот USB, который находится сверху, он работать не будет. У Li M4S все-таки он полноценный, то есть вообще полностью отключив питание и поместив в 4-й слот аккумулятор литий-ионный, производитель рекомендует, будет полноценный выход на USB порту, причем с током до 1,6 ампера. Мы проверяли это сами в том обзоре в большом по M4S. Можете посмотреть, убедиться. Здесь же затронем 3 момента ключевых. Во-первых, не указано, что может заряжаться батарея 21700. Я вам сейчас наглядно продемонстрирую. То есть у нее вот плоский контакт, да, но она встает сюда без проблем, определяется, и, как видите, еще остается зазор где-то в районе 3 мм, то есть даже с защитой сюда, с выступающим контактом плюсовым, данный аккумулятор встанет. Дальше, сейчас второй момент, проверим тогда на USB порту, как он работает все-таки в режиме пауэрбанка данная зарядка, и измерим, самое главное, токи, указываемые производителем, то есть на литий-ионной батарее проверим токи, именно соответствуют ли они заряду. Так, давайте измерять токи заряда. Вставлена батарея как раз в тот слот, который обеспечивает 2 ампера ток заряда максимальный. Специально мы батарею разрядили, напряжение, как видите, 3,7 вольта. И сейчас ток идет 500 миллиампер, должен показываться на зарядке. Реальный ток идет 480 миллиампер, ну то есть фактически соответствует. Так, пришлось на 30 кадров в секунду переключиться, потому что дисплей мерцал у Li Takala. Так, смотрим, теперь смотрите, меняю я ток заряда тогда, да, ну давайте 700 сначала поставим. Смотрим, сколько будет заряд на 700 миллиамперах. Так, вот зарядка пошла. Ну да, как видите, 700, 690. Все с этим нормально. Дальше. Теперь 1000 миллиампер смотрим. Или 1 ампер ровно. Да, ровно 1 ампер. Обратите внимание, идет. Вот 990, 980. Так, ну и самое интересное, смотрим 2 ампера, сможет ли она подавать заявленный максимальный режим и основное отличие от M4S. Да, 2 ампера тоже ток идет на заряд. Ну то есть по этому параметру все хорошо. Давайте тогда проверим, как она работает в режиме Powerbank. Ну вот смотрите, в режиме Powerbank, да, сюда ни в какой слот не вставлен аккумулятор, напряжение на выходе USB уже 5-вольтовое. То есть, похоже, да, проблема в
том, что зарядка будет работать только при включенном адаптере. Вот я, смотрите, сейчас вырубаю питание, естественно, никакого питания нет. Я подключаю 21700 к 4-му слоту, например, аккумулятор, да, не происходит ничего, то есть выхода на USB порте нет. Ну, давайте я и в первый слот подключусь, во второй, в третий, то есть абсолютно разницы никакой. Подключаю питание, сразу на выходе появляется 5-вольтовое питание, да? Так, ну давайте я подключу в таком еще режиме, то есть вот идет зарядка, да, то есть режима, естественно, никакого USB порта нет, то есть есть режим тест, есть режим charge и есть режим discharge, то есть разрядка. Пауэрбанка, к сожалению, нет. Ну давайте вот еще discharge я поставлю, да, на всякий случай. Вырубаю питание. Все. Выхода на USB порте в данный момент нет. Ну то есть вот итоги будут следующие. Да, ток зарядки гораздо больше, чем у Li M4S для литий-ионных аккумуляторов, то есть он в 2 раза больше, там до 1 ампера, здесь до 2 ампер вот на этих двух слотах. Но недостаток, в остальном управление похоже, как бы по функционалу они похожи, то есть только ток, да, но вот по USB порту, именно по режиму Powerbank, естественно, та зарядка M4S работает полноценно. Здесь же, ну для чего это нужно, и когда есть питание внешнее, в принципе, можно всегда и подключить, ну, то есть найти адаптеры с USB портом сразу, зачем использовать зарядное устройство для этого, да, то есть оно фактически как вот такой большой адаптер используется, подали питание, получили на выходе USB гнездо Type-A, зачем оно нужно, то есть оно полноценно при питании где-то в полевых условиях от аккумулятора оно работать не будет. Но M4S как раз будет. Поэтому кому не нужны вот такие большие токи до 2 ампер, я считаю, что M4S гораздо интереснее зарядка. Во-первых, Powerbank работает полноценно. Во-вторых, на входе не такой вот цилиндрический разъем питания, а Type-C стоит. Соответственно, вы можете подключиться любым адаптером, использовать любой автомобильный адаптер для питания зарядки и еще и подключать какие-то устройства, когда питания нет. То есть взяли с собой заряженный аккумулятор 21700, например, 5000 мА, подключили эту банку в 4-й слот и заряжаете свое устройство через данную зарядку. Ну, то есть функционал у той зарядки, у Li M4S гораздо больше, чем у этой. Поэтому выводы делайте сами, нужно вам это или нет. Мы все-таки выбираем Li M4S, она по функционалу нас больше устраивает. На этом прощаемся тогда. У кого вопросы есть, задавайте в комментариях. Это Viva Telecom. Подписывайтесь на канал. Всего вам доброго. До свидания.